Здравствуйте! Посмотрите, сегодня я пришла во вторичное предложение. Эта квартира у нас уже с ремонтом, то есть я сейчас нахожусь в коридоре, да? Это у нас такая раздевальная зона, коридорчик. Все сделано в светлых тонах. Обратите внимание, лампочка. Вот такая вот. Теплый пол везде по периметру установлен, совершенно везде. Вот такой у нас санузел, душевая кабина. Ну, здесь вам придется, конечно, поставить, да, раковину, что-то там еще, душевую кабину. Душевую кабину, как правило, здесь не нужно будет ставить. Может быть, либо дверки, да, отдельно заказать, стеклянные двери, как правило. Либо, если вы рассматриваете по сдачу того эконом-вариант, просто шторочку, да, и на стену прицепить душ, сам душ. Двери, обратите внимание, пожалуйста, да, такие довольно-таки хорошие. Ну, я не могу сказать, что это прям все нормально, но чистенько, аккуратно. На сегодняшний момент это получается у нас район Светланы, квартира находится, 31 квадратный метр, и стоимость ее 2 950. Статус здесь квартира, мы можем уже выходить спокойно на реп-палату. Вот так вот выглядит она у нас. Давайте я вам расскажу. То есть сначала мы сюда, получается, ставим кухонную зону. С этой стороны мы ставим диванчик с вами небольшой. То есть у нас получается здесь какая-то гостиная, да, вместе с кухней. Объединяем телевизор там и так далее. С этой стороны мы с вами ставим кровать, допустим, телевизор также. То есть это у нас получается спальная зона. Плюс, обратите внимание, плюс огромный, сюда входит вот эта преддомовая территория. И все это за 2 950. Вы посмотрите, видите, какая красота. Спокойно здесь делайте мангальную зону, беседку, все что угодно. Здесь вам слова никто ничего не скажет. То есть, в принципе, ну, где вот такой вариант найдете? Готовые квартиры со статусом квартиры, да, с ремонтом. Под сдачу, если рассматривать такой вариант, то в районе где-то, наверное, 18-19, а то и 20 тысяч рублей можно будет такую квартиру сдавать. До остановки здесь 2 минуты, до магазина минуточка, до курортного проспекта здесь тоже 10 минут спуститься пешком, до моря буквально 20 минут. Идеальное предложение, которое есть на сегодняшний момент. И поверьте мне, я уже, грубо говоря, знаете, 3-й день уже с клиентами, с нашими езжим, мы ищем, смотрим, ходим, везде все черновые, чистовые, предчистовые, с ремонтами, без ремонта, все что угодно. И это предложение действительно на сегодняшний момент оно самое лучшее. Так что звоните, буду рада ответить на все ваши вопросы и, соответственно, забронировать. Для того, чтобы забронировать эту квартиру, вам достаточно просто, в принципе, составить договор, опять же, через меня вы можете это сделать, внести 50 тысяч рублей, ну и уже определиться с приездом, если же вы где-то проживаете не в городе, да, в нашем Сочи. Ну все, пишите, звоните, буду рада вас видеть всех. Всего хорошего.